Я практически не уверен в себе, а в последнее время ни в чем. Я прочувствовал в полной мере, как плакать в свое плечо. Я прочувствовал в полной мере одиночество по ночам, и, закрывшись в своем вольере, я вольер превращал в очаг. Перестав замечать угрозы, я собой дорожил и рос, не похожие домашние розы на копну одичалых роз. Я привык выбирать по сути, что оставить, а что забыть. Благодарен тем светлым людям, кто меня не хотел любить. И теперь за любые двери я один, не боюсь идти. Кто сказал, что я не уверен? Сориентируюсь по